Так, Дима будет показывать, как кошка ловит мышей. У нее здесь точка есть определенная, в которой она ловит. Вот она знает, где уже. Она чувствует. Вот, пожалуйста. Вот у нас Джимми. Не, нету, мам. Сегодня нету, да? Ну да. Пусть я так пошевелишь, они сразу. Они прям там? Да, они сразу. Ух ты! Нету. Ну и хорошо, значит, всех половила. Она видит. Молодец моя Джимми. Слушай, она сейчас такая толстенькая стала. Такая от холода, ест и ест. Ест и ест. Да, пакетов много она наела. Там сейчас надо убирать. Вот. Мыши прогрызают и прогрызают, видишь? И так они у всех делают. Я с другими разговаривал. Говорит, прям Всех дырку людей. сверху делают, вода начинает капать и гниет полный стол. Мыши очень сильно вредят. Ну вот всех кошек привезем. Что уже, как эти сапоги не ставят? Друг на друга в ряд. Они все равно залезают наверх. Сейчас перчатку одел. Залезают наверх и, короче, попадает влага и гниет потом весь стол. Вот. В деревне выход только один. Нужно строить сенник. Сенник, да. Это я уже разговаривал. Ну вот какой-то он напротив, да? Вот сейчас мышка вот здесь будет. Могу ее угнуть. Здесь именно черная живет мышка. А там именно рыжие живут. Как Вот. интересно. Ну, короче, драть мне не сильно не получается этой штуковиной. Ну, Вот. а лучшего Она просто нету. закручена вот так вот. И мне нужно, ну, наверное, отсюда, ну, не хочу просто. Надо раскрутить. Веревки эти. Я видела, там раскручивают. Дим. Ну вот я небольшими такими кусками. А почему тебе вот это вот сейчас сухо, мороз, вот это вот разрезать и раскрутить сюда? Дим. Не знаю, сейчас потом она будет болтаться, ветер поменяется. Не знаю, что здесь будет. Короче, долго у меня это получается. Ну, хотя бы вот крайнюю срежь. Он плачет, как просится. Не просится. Маня. Мне просто очень Говорите, срезать. много внимания. Ой, ну смотри, уже подпортилась. Они сами там что хотят, то едят, они выбирают. Уже понимают, да? Понимаете? Вот кроликам прелые нельзя. Кролики от этой прелости, у них слабый иммунитет, они умирают. Именно от этого. Я не знаю, что там придумывают люди. Они именно от этого грибка прелого. Не грибков. А люди говорят, ой, чулка. Какая чулка? Вот. Сено надавали в него. Желудки у них забурлились. Они сразу дохнут. Потому что для кроликов нужно сено по-другому делать. Заготовка должна быть другая, да? Да. Ну и надо идеально ее, что прессовать ее в кубики, Квадратики. Вот квадратики. Я считаю, это самое идеальное. эти. Да. Вот. И поднять легко. Сделать ручной пресс, да. Уже, допустим, козам, понятно, там нужно одну штуку эту прессованную, да, вот такую с полхолодильника Раз принести. открыл и все. Да, Принес. коровам 2 тюка, допустим, таких. Принес и хватило. А это вот крути, оно еще и при... И сенник обязательно, чтобы вода вообще никогда не капала. Здесь она, ну вот там тонна воды, я просто сейчас уверен. Если они там не прогрызли. Да, придется весной. Вот. До Я весны. хочу вот эти, хотя бы вот этот сток сена выгрести. Вот ты его и размотай сейчас, пока сухо. Сейчас не будет сырости, Дим. Для того, чтобы сюда вода ушла. Сырости не будет, ты ее за 2 недели растрясешь. Веревка мешает, надо Нож принести тебе? с ножом прийти. Сейчас я нож давай принесу. Ну давай, неси, его все равно раздал.